Вы мне на прошлый мой запрос информационный по стосовно зарплат межрайонных прокуроров не дали ответ. То есть вы мне, ну, вы мне, написали там ребус, что э, как я должна высчитать сама их зарплату на два листа, а вы знаете, что это законом запрещено и это информация, которая. Не знаю, у нас потом будет судовой спир, вот будет судовой спир. є вибиле питання, на На даний момент дискусії. Чекайте, є закон про доступ до публічної інформації. Можемо я ж дав порядок скарги за. Дайте, я договорю. Можна, я уточню. Якщо у вас є звіт, ви можете сказати, ви що стерку. Я договорю. По водосуду. Ну, статтею 5. Запрещено приховувати інформацію стосовно фінансів, а ви її приховали. Ну, скажіть, наші дівусуді, що вважають так. Тобто ви признаєте, що ви порушили закон? Ми не порушили нічого, ми дали згідно закону. Але є порядок ускарження. Згідно, згідно закону заборонено дали. приховувати будь-який рух бюджетних коштів. Якщо ви не звільните відповідь, можете і сказати, що судом у порядку. Що скажете до прокурора, а ви ваше, я вам мртав, роз'ясую. Как пишет закон. Да, я пишу да. закон, да. да. Вы э, тратите бюджетные деньги, наши налоги тратите, и не вы не хотите показать общественности, давайте не ну. будем соревноваться. Вы не хотите показать общественности, сколько получают прокуроры. Почему? Что, в чем, что здесь такого? Что это за тайна такая? Узнать зарплату прокуроров. И не только зарплату, их надбавки, премии, сколько денег они нам стоят. Почему мы не можем это знать, налогоплательщики? Почему у нас нет права, кто его забрал? Я повторила свой информационный запад с теми же вопросами. Это а ваше право. А какой спор судебный у вас идет? Стосовно чего спор? Все вас не стосуется. такие питания. А если это меня не стосуется, зачем вы сейчас мне об этом сказали? Там есть порядок скажний день. Вы можете подскажете. Вы, вы, сейчас, вы, сейчас, фактически говорите мне, сразу иди в суд, если мы тебя не устраиваем. Да, мы Но нарушаем закон, иди в суд, доказывай, что мы, мы нарушаем, нарушаем. что мы нарушаем. мы Но вы нарушили статью 5 из закона ну, про доступ мне, до публичной информации. Если вы знаете, что мы нарушили, дайте в суд. суд. Но что? вы же понимаете, что за Бурлом она приходит информацию вам дали всего, что мы можем вам дать, в сессионный бюджет не можем То есть зарплату межрайонных прокуроров вы показать нам не можете. Вам дали то, что мы считаем не то, что вы считаете за потребное, нужно давать то, что перед... законом передбачено. Да, просто, да. Ясно.